Есть какие-то стереотипы взаимоотношений между отцом и сыном. Далеко не все продиктовано именно отцом и сыном, а тараканами в голове у жены. Вот и в этот раз жена. Ты вот с мальчиком только и занимаешься, что домашним заданием в школе и игрушками в компьютере. Хоть бы раз на рыбалку вывез. Ну что поделать, может и вправду все так. Иду к сыну. Сынок, а как ты насчет рыбалки? Сын в легкой степени: ох. Да мне как-то рыба до лампочки, я ее, рыбу, вообще терпеть не могу, ни в жареном, ни в вареном виде. Ладно, говорю, давай съездим, повезет, так поймаем что-нибудь, чтобы мама отвязалась. Собрали удочки, откуда-то были в доме, неожиданно нашлась коробочка с крючками и грузилами, откуда, бог знает. Доехали до плотины Карамышевского гидроузла, спустились к воде, наживили свеженакопанных червей и сели удить. Час сидим, два сидим, ни одной поклевки, а сын несколько нетерпеливый таки: пап, где рыба-то? Не проголодалась, наверное, сынок? В ожидании чуда, сын. Рыбку поймаем, зажарим и съедим. Молчу, прошел еще час, и ни одной рыбы мы так и не поймали. Но тут поближе к нам приплыл селезень с уткой, и внимание сына переключилось на них. Уточку поймаем, зажарим и съедим. Молчу еще через час. А на гонках лыжня России, сын биатлоном занимался, на после финиша гречневую кашу с тушенкой давали. Угу, понял, сынок, собирайся, поедем домой. Мамка блинчиков с мясом накрутила. Никогда еще блинчики не съедались с такой скоростью.